Здравствуйте, это программа «Конфигурация власти» на Эхе Москвы в Уфе. Меня зовут Дарья Кучеренко. Ведем мы программу вместе с политологом Дмитрием Михальниченко. Сегодня специальный гость Марат Миргазямов, председатель Совета министров Башкирской ССР в период с 1986 по 1992 год. Приветствую вас. Здравствуйте, Марат Борисович. Спасибо, что вы к нам пришли. Это очень нам приятно, потому что мы решили пригласить человека, который непосредственное участие в конфигурации власти того периода, который мы будем рассматривать, принимал. Здравствуйте, спасибо. Я только напомню, что в программе «Конфигурация власти» мы говорим о республиканской политике советского и постсоветского периода, разбираемся, как формировалась правящая элита, кто был у власти и какие события повлияли на политическую жизнь. Как уже сказал Дмитрий, сегодня мы будем говорить о перестройке в Башкирии, и действительно нам очень повезло, что Марат Борисович согласился принять участие в нашей программе, потому что он как раз работал председателем Совета министров именно в этот период. Я надеюсь, что Дмитрий со своей стороны будет с политологической точки зрения дополнять и объяснять какие-то причинно-следственные связи. И если позволите, Дмитрий, я первый вопрос вам задам, чтобы просто ввести в курс дела. Конец 80-х годов в Башкирии. Что происходит в это время в республике? Что из себя политическое пространство представляет? Политическое пространство, оно стабильно в этом плане, да, там особенно в начале 80-х годов, но назревают какие-то изменения, и поскольку государство централизовано, то есть посыл Горбачева на перестройку, сначала это больше на словах было, потом какие-то экономические реформы пошли, конечно, был воспринят и элитами, да, и обществом как сигнал к действию. Республику тогда возглавлял мощный Мидхат Закиевич Шакиров, да, достаточно такой тяжеловес, политический долгожитель, мы про него отдельно говорили недавно, а Марат Борисович на завершающей стадии правления, грубо говоря, так скажем, Шакирова, был председателем правительства. И все эти процессы, лучше он, наверное, расскажет, как они происходили. Да, я только уточню, что мы в этой программе, в первой части, возьмем только промежуток времени до избрания нового состава Верховного Совета до 1990 года. Вы трудились на заводе в Уфе, затем руководили заводом, и параллельно занимались партийной работой, и вы становитесь председателем Совета министров еще при Мидхате Шакирове. Вспомните, пожалуйста, каким образом это происходило, как вы эту должность заняли? Сначала я хотел сказать, что сейчас только нас называют элитой, мы тогда элитой себя не считали и не были им. Что касается Шакирова, он не был тяжеловесом, он был тонкий стратег и тактик. И как человек, как я на его столетии выступая сказал, что он был человек сталинской закалки брежневской эпохи. И отсюда выступает его качество. Я оказался в Туймазах в 1982 году, после того, как исключили первого секретаря горкома партии в октябре 1982 года, и меня с должности замзавотделом обкома партии направили туда. Я до сих пор помню, когда Шакиров у меня спросил, что ты умеешь делать на селе? Я говорю, умею запрягать лошадь, доить корову и косить сено. Он говорит, займись сельским хозяйством. И я этим занимался постоянно, учился и практически и теоретически вечерами читал книги. И сам Шакиров тоже получил звание Героя социалистического труда за успехи в сельском хозяйстве. В декабре 1985 года, 31-го, он меня пригласил в начале января приехать к нему. Я не знал, о чем речь, поскольку мы с ним по делу редко созванивались, он меня упрекал еще, почему ты не звонишь. Я ему отвечал, что вы меня послали туда работать, а не звонить. И он меня пригласил и предложил такую должность, председатель Совета министров, вместо Закирии Шарафутдиновича Акназарова, уважаемым нами человека. Я сказал, что я подумаю, он говорит, после обеда приходи. А вам как-то объяснили, почему именно вам предложили эту должность? Нет. А такие вещи не спрашивались, и это самое. А я сам, если вас этот вопрос интересует, анализировал эту ситуацию, особенно сейчас. Любимцем я у него никогда не был, поскольку у меня никаких наград, кроме одной медали, не было. У тех, кто любимец, вся грудь была в орденах. Это первое. Второе, мы выполняли все показатели в Туймазах. Район был очень работоспособный, хорошие люди, они меня хорошо приняли, и мы вместе трудились, не покладая рук. Он был в районе трижды, пока я работал. Первый раз он, поскольку мы пускали фабрику нетканых материалов, декабрь месяц, идет мокрый снег, у нас еще кровля не закончена, мы накрыли станки, смонтированные
для того, чтобы проводить наладку шатрами и проводили пусконаладку. Он увидел нашу не суету, а целенаправленную работу на окончание строительных работ и подготовки к пуску объекта. Сам, побывав не раз на таких объектах, он понял, что тут никакие нотации, никакие проработки не нужны, ребята работают. Второй раз, когда он приехал, тоже на этой стройке, и были все руководители строительных трестов из Уфы, из Стерлитамака, Октябрьского. И когда мы обедали, он спросил: у тебя какие есть вопросы? Все сразу, товарищи, а там было человек 20, ложки по дороге к рту застыли и ждали, что я отвечу. Я ему ответил, я говорю: у меня нет вопросов. Он сказал: у тебя вечно нет вопросов. Я говорю: если есть вопросы, я с товарищами, с которыми работал еще в Уфе, всегда нахожу общий язык, и они мне всегда помогают. Может быть, повлияло и то, что тоже ПТУ кончил, он тоже ПТУ кончил. Марат Борисович, ну вот вы согласились, да? Вот какие цели, задачи перед собой вы сформулировали, так скажем? Вот что нужно было сделать в экономике республики тогда? Мы работали тогда, было и легче, и сложнее работать. Почему? Легче, потому что цели и задачи были определены. Проходил пленум ЦК или съезд Коммунистической партии, проходил пленум обкома партии, бюро обкома партии, принимались решения, и в отличие вот от нынешних решений, под те решения всегда закладывались материальные ресурсы. Если было принято решение ЦК или бюро обкома партии, все время обсчитывалось, что это будет стоить. До копейки. До копейки, ну, может быть, не совсем, и источники. И, конечно, надо было по этому поводу только организовать работу. Не хватало материальных ресурсов, людских ресурсов. Вот наша задача состояла в том, чтобы организовать эту работу, организовать быт строителей, организовать транспортное обслуживание, потому что вот на Уфа-нефтехимии, на моем родном заводе, а он тогда назывался завод имени 22-го партсъезда КПСС, работало до 5000 строителей. Представляете, этих людей надо было вывести, накормить, обустроить, а многие были иногородние, и вот этими вопросами лечить, и мы этими вопросами тоже конкретно занимались. Разрешите, я только вот вопрос по поводу структуры задам. Мы обычно проводим параллели с настоящим временем. Вот вы уже сказали, да, что касательно денег разница. Вот Совет министров, это же, по сути, сегодня правительство, да? Что он из себя тогда представлял? Как там все было организовано? Ну, сейчас это кабинет министров. Раньше Совет министров был главной исполнительной властью. Сейчас главная исполнительная власть – это администрация президента. И даже Совет министров уже не второй орган по иерархии, а третий после Госсобрания, да. Госсобрания. Мы тогда были как второй. Что касается структуры, тогда в Совет министров приглашались люди, которые прошли все ступени. Как мы обычно говорили, которые ржаной хлеб поели. То есть рабочая закалка, рабочая биография была обязательной. И приглашались туда очень крупные организаторы производства. Мне было очень просто работать, потому что я их не наставлял. Принимались коллективные решения, они выполняли, на оперативках мы друг другу обменивались мнениями. В Совете министров работа шла очень серьезная, напряженная, ведь по объему промышленного производства мы были намного больше Татарии. У них было 15 миллиардов. В пятерку входили после Казахстана, украинской, белорусской. По капитальным вложениям мы входили. Это вы представляете, республика, на всех участках республики и селе, и городах шла напряженнейшая работа строителей. И единственное, что не хватало, это ресурсов, и людских ресурсов, и материальных ресурсов. Марат Борисович, ну вот, а перестройку как вы восприняли? Все-таки это новый идеологический фон, да, ведь был? А вот вы как восприняли? На первом этапе, на втором и так дальше? Вот. Я вам скажу настороженно. Сразу же, да, прям настороженно? Почему? Потому что еще Виталий Иванович Воротников, бывший председатель Совета министров Российской Федерации, тоже очень талантливый руководитель, который с самых низов прошел
несколько областей, он говорил: ребята, держите вожжи крепко. Это не говорит о том, что это надо там закручивать гайки, а то, что намечено, продолжайте выполнять неукоснительно. Но при этом нужно было это делать параллельно и с новой идеологией, которую вам предлагали. Нужно было все это сопоставлять. Ну, эта идеология появлялась постепенно. Она была больше в Москве, нам идеологией особо заниматься некогда было. Строили, убирали хлеб и урожай, старались решать вопросы, которые перед нами ставились. И, естественно, хотя сейчас говорят, что там приписки, ну, были, может быть, где-то приписки, но это были копейки. А ведь производили 5-6 миллионов тонн зерна, и во время уборки урожая дороги кишели зерновыми машинами. К сожалению, были некоторые дороги даже усыпаны, там, потому что не всегда удавалось герметизировать машины. Сейчас ведь ни одной машины не увидишь. То есть можно сказать, что, по сути, вот эта новая объявленная в стране идея перестройки, она как-то в республике особого воплощения не получила. У вас ничего в работе не изменилось? Ну, в работе у нас и до этого не было. Но у нас не было, волюнтаризма, у нас не было сокрытия чего-то, у нас не было, как сейчас говорят, коррупции. Все были на своих местах, и все понимали свою задачу. А что там идеология должна была быть? Да, появлялись кооперативы, некоторые негативно воспринимали эти вопросы. Я их приглашал и говорил: вот так и так, ребята, мы не рождены для кооперативов, тем более мы не рождены для того, чтобы обогащаться, мы рождены трудиться. Все понято, и у нас таких серьезных нарушений не было. Ну вот мы документы читали, там, допустим, и когда вот история с Шакировым была, там такие формулировки типа тормоз перестройки и так далее. Вот они реально ходили в ходу, или это все-таки наносное такое было? Ну, тогда было модно терминами модные вот эти термины, да. Вот давайте про Шакирова. Вот 1987 год. Его снимают с должности первого секретаря Башкирского обкома КПСС. Вы председатель Совета министров. Шакирова снимается скандалом. Его обвиняют в самоуправстве, в репрессиях. Как вы это все восприняли? Главная беда Митхата Закировича в том, что он пересидел лишнего, надо было ему уйти вовремя. Ему, по моим сведениям, ему предлагалась работа в ЦК, но он не хотел уходить из республики. Вот как Зия Нуриев, да? Вот он не хотел так. Возраст был уже другой у Митхата Закировича. Значит, а то, что вот он попал в эту историю с Сафроновым, конечно, это неприглядная история с его стороны. А, Марат Борисович, а с вашей позиции, все-таки вы, правильно, второй человек в республике, ну уж без скромности, да? Вот вы скажите, пожалуйста, вот вы настороженно восприняли вот эту перестройку, да? Но вот эти модные словечки, вы чувствовали, что это до добра не доведет? Или все-таки думали, что это наносное как-то? Нет, мы все надеялись на хорошее, на лучшее. Вот, грубо говоря, извините, секундочку, в 88-м году, если мы возьмем, да, просто, вот вы уверенно чувствовали себя, вот с точки зрения, вот как управленец? Ну, с уходом Шакирова в течение как минимум 5 лет, а может даже и больше, республика шла уверенно. И запас был, да? Запас, наработки были очень серьезные. И в 92 году, вот я ушел в декабре 92 года, спад промышленного производства в республике был всего лишь 12%, когда по России уже было за 20%. То есть устойчивость работы экономики республики была очень хорошо созданная база. И, естественно, никакой паники не было никаких каких-то ажиотажных движений. Ну, естественно, нажим со стороны Москвы усиливался, потому что ухудшилась дисциплина поставок. Мне Рыжков чуть ли не каждый день звонил, чтобы я принял меры по поставке мяса в Свердловск. Хотя у нас в республике уже была введена талонная система, а мы производили мясо прилично. А как вот вы выходили из этой ситуации? Очень интересно. Вот как вы обещали ему или как? Или объясняли? Там объяснений никто не принимал. Мы говорили так. Значит, ситуация очень сложная, обстановку вы знаете, и в республике тоже. Мы примем все меры, чтобы поддержать соседей.
Но для того, чтобы уж совсем все оголить у себя и отдать туда, мы тоже не могли. Это не потому, что мы не уважали соседей. Да. До сих пор всегда поставляли, а тут надо было и республику поддерживать, потому что напряженная обстановка. Вы чувствовали, что вот давление со стороны центра усиливается, да? Вот это вот одно из таких первых впечатлений. А насчет давления, угроз я не скажу. Ну, не угроз, а вот именно давление, что дай, сделай вот это. Ну, звонил Нишанов частенько среди ночи тоже. А это кто? Это председатель Верховного Совета, Совета национальностей. И вот Николай Иванович Рыжков. И постоянно мы работали с зампредами Совмина Российской Федерации. Они, вот Табеев, там, другие товарищи, они всегда понимали прекрасно, что республика заслуживает лучшей жизни, и не давили они на нас. Марат Борисович, позвольте мне следующий вопрос. Вот все-таки мы ушли от этого момента, но я хочу к нему вернуться. Вот когда Шакирова снимали с должности, получается, вы-то остались на своем посту, к вам не возникло никаких вопросов, и вы остались, когда пришел уже новый руководитель, Равмер Хабибуллин. Как вы с ним выстраивали взаимоотношения? Значит, остался я, значит, на бюро обком партии, когда Митхат Закирович ушел, стал вопрос распуска бюро, чтобы по новой собирать. Не стали этого делать. Была обстановка сложная, тем более я проработал только с Шакировым в должности председателя Совмина чуть больше года, и обо мне вопрос этот не стоял. Мы работали, продолжали работать, и практически никто из состава бюро не был отчислен. Члены обкома те же остались, потому что таких явных промашек со стороны Совмина не было обнаружено. Ну вот приходит новый руководитель, приходит Равмер Хабибуллин. Из Москвы, да, его прислали фактически. Как вы его восприняли? Сложно ли вам было устанавливать с ним рабочие отношения? Ну, рабочие отношения устанавливать было с ним несложно. Значит, он работал в Татарии, уроженец Башкирии. Нормально мы работали, никаких вопросов не было. Ну, раз вы такой вопрос задали, я один момент только расскажу. 5 ноября я вернулся с сессии Верховного Совета Российской Федерации, где утвердили председателем избирательной комиссии Казакова Василия Ивановича, до этого бывшего зампреда Совмина. Перед этим в Татарии утвердили там Галиева, в Грузии Мжаванадзе, там, а у нас утвердили хороший мужик, председатель райисполкома этого Аургазинского района, но он по национальности чуваш. Мой друг даже. Я на бюро высказался, что, товарищи дорогие, как нас народ поймет? Неужели нет у нас настоящего башкира, который бы представлял, тем более национальный вопрос тогда уже назревал. Ведь я немножко отвлекусь. Вот в начале 90-х годов у нас национальность проверяли, Гитлер меньше проверял. Вот Ахнаф Дильмухаметов, воспитанник детского дома, МГУ кончил, башкир, его проверяли, и никто не доверял, что он башкир. Не говоря уже обо мне, все время говоришь, какой ты башкир. Я говорю, у меня отец 2 класса образования, я не менял национальность. Как многие это делали, к сожалению, и в стране, и в этом. И, естественно, члены бюро начали допрашивать всех. Ты за это, ты за. Ну, я остался один, что свое мнение имею. И я сказал, что я на пленуме, на сессии выскажу это предложение. Они перепугались, и потом началась у нас конфронтация с Хабибуллиным. Хотя я и до сих пор считаю, что многие вопросы, связанные с национальными делами, они зарождались в то время. Дело в том, что национальный вопрос – это очень тонкий, болезненный вопрос, и к нему надо подходить с микроскопической точностью. Если с этим делом ты чуть-чуть отпустил или не доработал, или упустил, все, начинаются национальные эти. И эти вопросы всегда возникают в трудные минуты, когда экономика падает, люди становятся озлобленнее и ищут вину. А есть экстремисты, которые говорят, вот вина-то, вот
в том-то, в том-то. Это было, значит, в начале 90-х годов, в конце 80-х. И вот и сейчас возникают национальные вопросы, потому что, политолог, наверное, подтвердит, Я полностью подтверждаю. чем сложнее кризис, сразу возникает национальный вопрос. Конечно. А вот еще вопрос. Ведь пресса все равно по-другому себя начала вести. 89-й, 90-й год. Вот им больше стало возможность писать. Как вы на это реагировали? Вот правильно ли это было? Я уважаю прессу и журналистов, но тогда очень много появилось ветряков. К сожалению, чем больше ругали чиновников тем ты передовой был. И люди этому, к сожалению, верили, потому что мода тогда была такая, мода, да. и не мода, а закон был такой, если в «Правде» или в «Известиях» появлялся фельетон или все принимали за чистую монету, это было очень тщательно проработанные материалы. Вот этот ориентир на гласность, он на вас, на вашей работе конкретно как-то отразился, с вас требовали чего-то? С меня не требовали, но я вот что должен сказать. Это и журналистам, и вам тоже, политологам. Мой тезка Жан-Поль Марат говорил, гласность нужна, пока не вредит Отечеству. Можно о ком угодно, что угодно писать, мы все люди. Но надо не то что дозированно, а объективно давать материалы, тщательно проверенные. Вот мне говорят и писали даже, вот Миргазямову возят воду, когда фенольная эпопея была. А я в этот день в 5 часов встал, вскипятил чай, еще запашок был, приехал в Стерлитамак на сессию, и мне там звонит, вот так случилось. А все сообщали, что Миргазямову воду возят домой. Я вас вынуждена, к сожалению, прервать. У нас время нашей программы заканчивается. Я предлагаю сделать какие-то выводы. И к вам, Дмитрий, и к вам тоже вопрос, Марат Борисович. Вот перестройка, да, вот эта идеология новая, которая была объявлена в стране, она каким образом отразилась в республике? Вот по итогам, вот оценивая это и с точки зрения вашего положения сейчас. Я должен сказать, что задумка была неплохая, но реализация была пущена, как говорят, на самотек. Любым процессом надо управлять. Дмитрий, от вас какой-то вывод? Да, в принципе, я совсем согласен. Просто сложилась четкая система субъективации кадров, и работы, и так далее. И когда перестройку объявляли, то есть речь шла о том, чтобы некоторую разбалансировку провести, но сохранить экономический фундамент. И вот действительно, Марат Борисович правильно говорит, на мой взгляд, что исполнение, конечно, пострадало, и с точки зрения людей той эпохи, управленцев, которые вот сейчас перед нами, вот представители, да, то есть это явление все-таки завершилось не так, как ожидалось. В этом... Одно замечание только. Чубайс меня пригласил и говорит, у вас медленно идет приватизация. Я говорю, мы соревнования по приватизации не собираемся устраивать. Все это дело будет постепенно и так далее. А у нас же это гнали это дело. Это 92-й год уже, 91-й. 91-й, да, уже, да. Завершим на этом сегодняшний выпуск «Конфигурации власти» с политологом Дмитрием Михальниченко и с Маратом Миргазямовым, председателем Совета министров Башкирской АСР в период с 1986 по 1992 годы. Но мы в этом же составе еще услышимся в следующем выпуске нашей программы и уже будем говорить как раз про 1990 год, про выборы в Верховный Совет Республики.